Так, господа, сегодня у нас уже 9 марта. Сегодня мы с другом прокатимся до засекреченной пока что набережной, которая пока недоступна, 5-й этап. Вот. Но находится в конце озера. Многие пытались доехать, но, к сожалению, не получилось. О, чуть следы, нифига себе. О, красота! Да, вот этот нас, аккуратно здесь вот. Оп. Больше всего бесит такие вещи. Следы вот эти вот тоже. Главное, 7 марта солнце, 8 марта плохая погода, 9 опять солнце. Кстати, ветер в спину. Ну да. Но нас бывает коварным обманывают. Вот так вот. Есть шипотряс. Мешает разогнаться. Вот сейчас будет более-менее. О, наконец-то! Оперативный простор. Да. Да. Динджер 5. 252. Едут, короче, два лидера. Впереди немцы, американцы. Да. Других вариантов. Ну да. Все остальные сидят дома. Озеро Бонневиль. Продолжаем увеличивать. Так, впереди препятствие будет. Вон, следы имеются в виду. Вот они, оперативные просторы. Ну вот, настало время. Ага. Вот строится справа фотобаза. Представители Швальбы и Динджера. Вон фэтбайковский флаг возвышается, самый большой в районе. Фух. Вот, видите, стройка идет. Мост еще не снесли. Охранник уже вызвал полицию.
Но мы и не боимся. Там какой-то мужик стоит. Алло. Приветствую. Все нормально, сейчас на озере находимся. Да, катаемся, решили выкатить.